Oi, тех, кто к нам прибыл на праздник, и наших мальчиков, тоже будущих защитников Отечества. А сейчас мы покажем, какие мы выучили стихи и песни. И начнет Лера с стихотворением «Армия любимая». Нашим уважаемым ветеранам Великой Отечественной войны, труженикам тыла, которые в тяжелые годы войны отстояли нашу родину, защитили наше Отечество, трудились на благо нашего государства, сегодня вручаются памятные юбилейные медали. Об этом расскажешь. Какие-то годы жила, какая безмерная тяжесть на женские плечи легла. Thank <laughs> you. грустные глаза своих любимых, Что прощает нам дед раз или горе пополам. Дарите женщинам цветы, Дарите женщинам улыбки, Дарите женщинам стихи, Прощайте женщинам ошибки, Дарите женщинам любви,

были достойны жизни, завоеванной такой ценой. Я поздравляю всех собравшихся с таким замечательным праздником, праздником мира, добра, свободы. Будьте счастливы и достойны жить свободными людьми в свободной стране. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ и на полях, одетых мглою. И тучи опустились над землею друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг, прижались к матерям, цепляясь за подолы. И в выстрел раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган, больной головку спрятал в складках платья, еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться и рассудка? Все понял, понял все малютка. Спрячь, мамочка, меня. Не надо умирать. Рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, разговоры и беседы. Это дедушки на альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Спасибо. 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 Песню Вечный огонь исполняет вокальная группа второго класса. должно быть не только за простоту и душевность, мелодичность и красоту поэтического и музыкального языка. Безусловно, и это все важно, но главное – их достоинство, стойкий оптимизм, неиссякаемая вера и добро в извечные человеческие ценности, за которые люди шли на подвиг и смерть. Песня «Баллада о солдате» исполняет Симона Валера.